Meio tonte. Блин, надо было форму придать камере хотя бы, чтобы она не так мешалась. Ну ладно. Так. Блин, я забыла. Квей, привет! Поздравляшка в Дискорде? Так. Так, так, так. Секунду. Общий. Вау! Спасибо, Квей. Поздравляю с днем рождения, желаю много радости, здоровья, исполнения самых сокровенных желаний, творческих успехов, чтобы все окружали много любви, позитива. Поздравляю. О. Спасибо большое, Квей. Так. Ничего себе, там тортик идет. Так, а я смогу написать, да? Спасибо. Сейчас я им всем смайлики поставлю. Днем рождения, здоровья, счастья, радости, желаю, желаю тебе, чтобы у тебя все было хорошо. Много радости, счастья, удачи во всех делах, начиная, конечно, крепко здоровья, да и обычного женского счастья. Смайлики, смайлики, ставим смайлики.
Так. Сайбер, привет. Спасибо большое. Что-то вот в горле пересохло, я воды не взяла. Так, сори. Забыла. Не хулиганить. Заходи? Не хулиганить. Да? Ну смотри, у меня. Так. Ой. Лапа. Что? Так. Прохор, привет, спасибо. Спасибо большое за построение. Так. Так, попробуем караоке стрим, да? Так, так, так. С чего начнем? В принципе, вы можете попытаться заказать, правда, я не обещаю, что я знаю песню. Но я попробую спеть. Где? Лапка молодец. Чтоб не вредничала, да, лапа? Случайно? Угу, случайно. Да, с утра расстроила меня тут, хулиганила. Так. Так, чего никто не хочет заказать? Можете просто написать в чате название песни, я попробую ее загуглить, если она на русском. Насчет на английском я не умею петь. Я бы спела, если бы умела. На английском песни звучат красивее. Да? А, вам ее плохо видно из-за надписи, да? Я не знаю, что придумать. Так. Ну, я пробовала на английском, но у меня только пару фраз со всей песни может получиться нормально, остальное. А остальное уже нет.
Так, ладно, только не царапай мне платье. То вот там, да? Чё, типа, что это за клубок шерсти, а? С английским, сори. Да мне как-то так же. Да, соглашусь с Прохором, привет. Я буквально на минутку пойду дальше готовить. Давай, приятной готовки. И вкусной. Так. Ясно, никто не хочет выбирать песню. Ладно, давайте попробуем Би-2 и ее глаза. Так, YouTube. Так, чек. Зай, что ты делаешь? Зая. Что ты делаешь? Ага, гладит тебя. А может, ты меня гладить должна? М? Видишь, как? Берешь лапку и гладишь. Знаешь, что умеешь. Хитрая какая. Ну, лапа. Сядь рядом. Тут сядь. Так. Блин, на телефоне так мелко, что мне не видно, что вы там написали. Эта кошка так тебя поздравила. Ага, жопу поставила. Смотри. А, вижу, ты любишь малину. Да, из всех ягод это моя любимая. На клубнику, к сожалению, большое количество у меня аллергии. Засыпание. А малинка все норм. Ничего не видно. Это же хорошо. Ну, клубника мне тоже нравится, но в малых количествах. То есть малину я могу в больших количествах есть спокойно, а клубничка так по чуть-чуть. Вишню люблю очень. Ну, апельсинки, конечно, мандаринки. Как без этого. Так, давайте пробовать петь. Правда, я не знаю, как там будет слышно мой голос в сравнении с песней, но... Ну, может, вы подскажете. Так. Концерты я вам уж не буду включать, знаю это. На видео, так что смотрите на море. Могу камеру убрать, если что. Так, еще распеться надо будет. Я не знаю, какая песня, у меня голос нормально звучит. Ее глаза на звезды не похожи. В них бьется мотыльком живой огонь. Еще один обычный вечер прожит, а с ней он каждый раз другой. Ее упреки, вестники, прохлады, как скошенная в августе трава. И пусть в ее словах ни капли правды,
она божественно права. Где-то ангелы кричат: прости, прощай. Плавится душа, как свеча, грозила спася взор печаль. Я навеки твой, ты ничья. Ее сиянье затмевает солнце, и замерзает кровь ее тени. Такое счастье дорого дается венец, откуда ни взгляни. Любовь валят в ее большой колоде, падет, как жертва ревности слепой. Она одна и от меня уходит давно проторенной тропой. Где-то ангелы кричат: прости, прощай. Плавится душа, как свеча, разлила спася всю печаль. Я навеки твой, ты ничья. Мишка на ушко наступил. Наступил, с нами. Так, ой-ё. Вот с этой песней у меня немножко разлад. Когда спишь ты рядом со мной, во сне слышу я голос твой. Надеюсь, простишь ты мне слабость, любя. Не в силах я жить без тебя. Объятия твои мне дарят нежность, от поцелуев я лечу до небес. Сердце сердцей стучит, прошу подожди, ты так нужен мне. Твоих, как безмятежно, от поцелуев я парю на небой. Унисон, ведь это не сон, будь всегда со мной. О, Пашка подпрыгнул. Thank you.
как будто прибоя, что слезы унес за собой. Мы вместе в печальный и радостный час. Ты не даешь мне упасть. Объятия твои не дарят нежность, от поцелуев я лечу на небес. Стучит, прошу, подожди, ты так нужен мне. Объятия твоих так безмятежно, от поцелуев я пару над землей. Сердце бьется в унисон, ведь это не сон, будь всегда со мной. Я что, ботом материл? Он тебе сказал спасибо за то, что ты помогла. Мне, допустим, секретно, я не знаю, как это помню. На самом деле, я правда не знаю. Скинул Прохор. Секунду. Так, вырубила музыку. Посмотрим на ссылку. Media.com image. А, это картинка? Все поняла. Так хочется услышать, как ты понимаешь песню из первой части «Холодное сердце». Пожалуйста. Ага. У меня плохо переходы в той песне про «Холодное сердце». Так. Караоке. Или не караоке. Не знаю, тут спением или без. А, надеюсь, тут слова тест. Метель укроет склоны горных вершин. Белым бела земля, безмолвное королевство, королевы. Нет. А ветер стонет, и на сердце ураган. Мне б его сдержать, но я не могла. Не открывай, храни секрет. Будь хорошей девочкой для всех. Закрой все чувства на замок. Так. Не обещаю нормально спеть. Ты точно хочешь это услышать? Воронин, приветство. Спасибо большое. Точно? Ну, ты сам напросился. Чур потом не жаловаться. Потому что я тут интонации, где я как, не особо знаю. Которые я еще часто слушаю песни, я их могу воспроизвести как-то. А которые редко. Метель укроет склоны горных вершин, белым-бела земля. Безмолвное королевство, королевой стала я. Ветер стонет, и на сердце ураган. Мне б не сдержать, но я не смогу. Не открывай, храни секрет. Будь хорошей девочкой для всех.
всех, закрой все чувства на замок. Но чек на все отпусти и забудь, что прошло уже не вернуть. Отпусти и забудь, новый день укажет путь. Не боюсь ничего. Всегда мне был по душе. А я бегу все выше на ледяную гладь. И странно минувших меня уж не догнать. Пора узнать, что я могу. На службе призову пургу. Свободу обрету вода навсегда. Отпусти и забудь этот мир и свои грязь. Отпусти и забудь, и не будет больше слез. Здесь мой дом, мой снежный удел. Искрится воздух и земля от моих чар. Под басны мне мороз и лёд, что за дивный дар. Вот уже я знаю, как мне дальше быть. Не вернусь назад, должна я всё забыть. И забудь, на небо летит заряд. Отпусти и забудь, поля засияют звездой. Лечу я, беру свой рассвет. Бушует шторм, холод всегда мне был по душе. Не тяну. Ой. Когда я была маленькой, мама пела мне колыбельную про волшебную. Я думаю, главное, что нужно делать, это все под угол задавать, а ты сдерживаешь его. Опять надо громко, тогда попадать будешь во все. Хорошо. Сядем рядышком. Не совсем. Кучней. Я сначала хотела заказать «Игры престолов». Край суровый, море. Круто не пою, смотря в телефон. Есть река там, помнит все нам. Засыпай скорее, мой свет. И в той реке найдешь ответ. По-хорошему распеться надо сначала, это да. Ее воды. Ой. Лишь нырнуть все расскажут и укажут путь. Тогда верься глубине, но лишний шаг и ты на дне. И волшебство, та песня та.
Не, более спокойно играем на самом деле, по крайней мере, мне нравится. Вальс пропела, я что? Добро пожаловать в ресторан по понятиям. Не, это линзы точно заблочится. Я уже проверяла. Меня не внезапно потянуло, мне всегда классика нравилась. Ну, я меломан, так что... Мне не только классика нравится. Ну, всякие классики, мантры и так далее я все время слышала. С самого детства. Единственное, сейчас в последнее время эту музыку слушаю не так часто. Поэтому не так часто вообще что-то слушаю. Так, а как врубить список? А, библиотека. Песни для караоке. Так. А я музыкофил.
Не знала, что такие есть. Так. Главная или библиотека? Библиотека вроде. А как открыть песню? А, вот. Это нету. Давайте так. Ой. Слепой звезды еще под кожей следы, еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. В конце тоннеля яркий свет, я иду, иду по повышенной траве, по тонкому льду. Не плачь, боли не боюсь, ее там нет. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке, я для тебя останусь светом. Вы что-нибудь тоже закажете? Ну, что-нибудь, ну, закажите. Стоп, ты себя в честь певицы назвала? В смысле? В честь какой это певицы должна себя была называть? Меня Лола зовут. Request? Игра престолов на выбор, это не шутка. Нет, я на русском пою. Там есть на русском вариант?
Запрещенная песня про Игру престолов. Саундтрек. Клип на русском. Ну-ка. Ой. Нет, такой вариант не подойдет. Нет, не надо, я пошутил. Это же из-за которого меня забанят. Это у тебя гифка на фоне? Да, это у меня гифка на фоне. Я могу, в принципе, вам клип отображать, но у меня некоторые клипы не очень интересны, поэтому, наверное, не стоит. Поэтому пускай лучше гифка. Есть про дозорного на стене. Еще секунду. На-на-на-на-на-на. Отличный караоке. Мне нравится. Ладно, мне пора делать уроки. Еще раз нюхай. Спасибо большое, Прохор. Легких там тебе уроков. Почему ОБС пишет? А, это через ОБС прошло, наверное. Библиотека. Так. Песня для караоке. Люди не птицы. Птицы не люди, но небо им снится, кто их осудит, и кто скажет правду, что будет с нами?
значит не веришь, что в общем не ново. В ноги упала райская птица. Тебе это снится, все это снится, может и снится. Падай, падай, падай вниз. И если это каприз, открыто окно, ты стоишь и ждешь своего сердца. Но что ты не спишь? Сожму ладонь, но ты молчишь. Через радар и риск. Вернись назад. Вернись назад. Вернись. Так поздно что-то. Так поздно что-то менять. Я не в силах себя понять. Так сложно превратиться в птицу и лететь, лететь, лететь. Чтобы разбиться? Чтобы разбиться? Нет. Увидеть мир с высоты и найти тебя. Узнать мне, кто ты. И опуститься вновь на землю. И опуститься вновь. И опуститься. И опуститься. За вечностью дней, за гранью миров, за последней дождей. Низко шторм, если нет сил, я думаю о том, как мы сбежим. Новый идеальный мир вдвоем через мусор, только вдвоем. Если вам это гифка бьет в глаза, я могу придумать что-нибудь. Ой, какая милая гифка. Так, а как ее скачать? Через мусор, за вечность дней, за гранью миров, до последних дождей, вместе сквозь шторм. И если нет сил, я
Я думаю о том, как мы спешим в новый идеальный мир вдвоем. Нас не остановит ничего через мусор. Такая красивая гибка, да, у тебя есть отчаянка. Только дождись. Я буду с тобой. Только жди. Вместе через мусор, за вечностью дней, за гранью миров, до последних дождей. И если нет сил, я думаю о том, как мы спешим в новый идеальный мир вдвоем. Нас не остановит ничего через мусор. Слева, но у тебя там вебка, я ее в фотошопе повернула для тебя. Спасибо большое. Ветер на белом свете, там где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря. Трутся босс медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Крутит они, стараясь, вертит земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтоб однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, вертится быстрее. За весенним ливнем раньше придет рассвет, и для двоих счастливых много-много лет. Будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь. Здесь надо будет так стоять.
Здесь нет, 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 стой. Здесь мне надо слова открыть. Текст. Так, каковы шансы, что я на правильный текст наткнусь? Надеюсь, что это правильный текст. Да там немножко текст отличается, и в итоге получится не то. Полазоревой степи ходит месяц молодой с белой гривой до копыт, с позолоченной уздой манистовый звон монгольских стремян ветрами рожден и ливнями прям. Кушина через край льется в небо молоко, спи, мой милый, засыпай, завтра ехать далеко, рассвета искал, ушел не гляди, меня целовал, не ты ли один, как у двери дальней. Я линия твоя стрела, я тебе не тетива, в сердце огня. Ты песня знамен, покинешь меня степями пленён, кибитками лун, дорожный туман, небесный табун. Чужая стрела, луна пополам, полынь да зола, тебе-то мерла, тревожить ковы тебе в других берегах, и золотом стыд тебе высокий курган. Ручью костра навеки верна тебе, не сестра, тебе не жена.
твое. Это Вуди, по-моему, скидывал. Только я не помню правильно немножко. Вдоль ночных дорог я кружилась, и мы с ним на танцплощадке. А ты дальше будешь одинок. Только больше не надо слов, не нужна мне твоя любовь. Убегу от тебя, сяду на такси. Только дело совсем не мне, извини, но ты не о чем. Я не буду с тобой, дальше не проси. Не надо слов, не нужна мне твоя любовь. Убегу от тебя, сяду на такси. Конечно, были еще припевы вместо, но я бы не успевала их петь. Так, что там еще есть? Море. О, погоди. А, это я не спою, но могу дать послушать. Хотя, может, и спою, я не помню. Тот, кто пока. Нет, это точно я не спою. Светить.
из пустоты, без твоей красоты не родится юности вольная птица. Лети над землей, словно орел, словно орел. Свети над землей, словно орел, словно орел. Не, мне на эту песню дыхалки не хватает. Я не могу тянуть ноту. Кто это поет? Сейчас скину. Ctrl-C. Держи. Я одну песенку спою, и, наверное, все. Слышу голос из прекрасного далека, голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога. Так, давайте последнюю. Сайбер, выбери последнюю песенку. Я это не думаю, хватит на сегодня. Это где-то. Даже простые ноты не тяну. Вон, голос начинает. На водолёка
Слышу голос из прекрасного далека, голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как... А вот здесь уже не... Перещет горло. Брум-брум. Так, ладно. Сай не хочет ничего присылать. И в чате все молчат. Квей молчит. Тоха молчит. Ксен молчит. Сайбер молчит. Мартин? Тарам. Смотри. Что у меня есть? Спеть это я не могу, но могу Lach.
щеки и я тру. Так. Ложкой снег мешая, ночь её большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои соседи, белые медведи. Спи скорей, и ты, малыш. Спят твои соседи, белые медведи. Спи скорей, и ты, малыш. Мы плывем на льдине, как на бригантине. По седым суровым морям. И всю ночь соседи, звездные медведи, светят дальним кораблям. И всю ночь соседи, ну все, короче, понеслась. Пробила меня. А. В каком-то 900-лохматом году. Давайте, приятно вам там посмотрим. Звезды спят на крыше, дети спят в кроватках. Рыжий кот Мурлыка вышел на карниз. У него на лапках белые перчатки, у него на шее белое кис-кис. Вместо микрофона хвост вперед Мурлыка. Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис-мяу, вот и вся музыка. Кис-кис-мяу, вот и все слова. Кис-кис-мяу, вот и вся музыка. Кис-кис-мяу, вот и все слова.